Целую вещи, бывшие со мной в тот день, в ту ночь, в чужом дому с тобою. Так в час разлуки с нежностью и болью друзей целуют молчаливый строй. В той вечности, до крика петуха, когда подемной жизни шелуха спадала ниц, и бабочками бились две тени в круге лампы, и дымились прикосновений чистых шелка. Той давней, дальней, ночью в жизнь длиной, когда друг в друга перелиться сились, кто были мы, Изида и Азирис, двойняк из чрева матери одной. Вот зеркало, в преддверии утра, то прежнее лицо в нем отразилось, век не состарилось, не исказилось, глядит в глаза, как младшая сестра. А вот часы, что, отстучав беду, сердечком маятным, как наши громким, с тех пор остановились, не идут в часовщикам неведомой поломки. О, доля молчаливая, о, роль сих малых, увлекаемых полетом судьбы одушевляющей, о, рой напоминаний, плачущих по нотам, за сон, за Рубикон, за океан, за молодость, за крайний мыс надежды взметнулись ваши ветхие края, любови, ритуальные одежды, и дышат вещи, бывшие со мной, навязчивой мелодии ночной.